Вовремя окончить посевную, в назначенные сроки ждать полив. Дары полей до холодов свезу я, и скоро портящееся все пересолить. Раздумайся о жизни, мной прожитой, как вовремя сподобился родиться. На труд сообразил весной добыто жито, семья сумела сроку отроиться. А если бы родился при царях, когда Евангелие не было доступным, таланты благовестия истратились бы зря, скотомогильник населил бы трупом. Родясь при инквизиторах России, коммунистическим быдлом, но чуть пораньше, меня репрессии бы вовремя скосили и не засеял нынешнюю пашню. До этой знаменитой перестройки, до гласности дошедшей до упора, книг не издал бы, сгинул на помойках, а так как раз и вовремя, и впору. Такой свободы, как теперь у нас, России редко счастье выпадало. Кропит из облака так благостно сейчас, паши и сей, и радуйся усталый. Свой опыт, знания успел я передать, неописуемо, как вовремя раскрылся. Под звездопадом тихая страда, сестер и братьев радостные лица. Что есть незавершенное в заначке, откорректировать не вопреки Писанию. Сгодиться вовремя, как много это значит, сверяясь со вселенскими часами. Мне Бог подкладывал любимое в обед, по вкусу моему на завтрак и на ужин. Не замечая выпавших мне бед, считаю, что осел всем оказался нужен. 3 сентября 2003 года.